Мастерская по ремонту смартфонов– это отличный способ заработка в наше время. Сегодня практически у каждого человека в кармане имеется смартфон, и поломка гаджета стала сродни катастрофе. Вот почему спрос на услуги по ремонту смартфонов очень высок. И самое интересное, что заниматься таким бизнесом можно даже на дому, не имея мастерской на первой линии домов. Для работы вам понадобится всего от 10 до 15 квадратных метров, а на инструменты и оборудование для ремонта хватит порядка 50 тысяч рублей. Запчасти и комплектующие можно закупить в Китае по доступным ценам. Даже если вы решите открыть полноценную мастерскую с регистрацией индивидуального предпринимателя и съемом помещения, вложения составят около 150 тысяч рублей. При грамотной рекламе эти затраты быстро окупятся. Не упустите возможность заработать на ремонте смартфонов. Подписывайтесь на наш YouTube канал и получайте еще больше идей в нашем телеграм-канале.